Всем привет! Видео о том, как победить монополию брендовых производителей. К примеру, Мили духовка. Духовка, в принципе, простая, но есть хитрость одна. Если неисправна вот эта вещь, вы считаете, можете ее просто выбросить, потому что купить дешевле, чем починить. На данный момент 2021 год, и чтобы починить духовку Miele Classic 96-99 года выпуска, ну примерно там время было, когда производили эту серию, потом уже новее стали. Вот, чтобы ее починить, надо выложить, как вы думаете, сколько? Не угадаете. За то, чтобы получить в оригинале вот этот таймер, который нигде не взять, надо выложить 12 тысяч гривен. Я ахнул, конечно, когда услышал эту цифру. Вот, и долго ломал голову. А потом решил пойти по простой схеме. Зачем я буду мучиться? Сделаю, как у меня получится. Вот, и так как она мне досталась буквально как даром, вот, под ремонт, люди себе взяли другую духовку. Эту я решил восстановить. Таймер, как я подумал, это время отсчета приготовления, которым особо даже хозяйки и не пользуются. Но считаю нужным ему быть, так как, это подстраховка. Включил, не включил, выключил. Тут есть термодатчики, да, они срабатывают, но чтобы она постоянно не работала, надо сделать все как бы по-правильному. Таймер, это вещь, как бы, цифровое управление, да. По сути, фонарь. Не работает, мы его оставим в стороне. И так как у меня эта духовка с поверхность у меня сейчас газовая, родная поверхность отдыхает электрическая, она мне не нужна, то на этом месте это же конфорки от верхней части, от поверхности. А с этой стороны рычаги управления духовкой. Вот таймер, режимы и термодатчик. Там температуру выставляем. Температуру приготовления. Вот. И чтобы заменить вот эту вещь, я решил пожертвовать одной ручкой от поверхности и сюда вмонтировать таймер механический. Вот сейчас я его разобрал. Видите? Это часовой механизм с встроенной кнопкой, которая нажимается, когда взводишь, и когда выходит время, отстреливает. Но так как я думаю, что этот механизм все-таки слабоват, решил еще одну систему обойти, чтобы здесь эта вещь была более жизнеспособной. Не будет тен включаться за счет этого контакта. Решил взять реле, которое будет активироваться. Вот такое реле, более мощное, которое будет активироваться приводом 220 вольт. То есть здесь реле, которое считается как привод, а это замыкающие клеммы. Вот. И вот тот часовой механизм будет активировать вот это реле, которое будет управлять духовкой. Если кто-то понял, тому лайк. Или с вас лайк за находчивость. Вот. И теперь вот здесь вот заизолировал контакты, отцепил их, убираем их в сторону. На это место становится у меня таймер. Ему тут место. У него есть все крепления. Сейчас я соберу. Пока что только играюсь. Пытаюсь все это сложить в кучу. Вот. Будет вот так. Значит, таймер будет включать реле. И оно будет работать сколько надо. Это просто как бы для подстраховки. Чтобы не покупать по много раз этот таймер. Да, он у меня не будет портиться. Цена ему, честно говоря, вот теперь самое главное. 130 гривен, это 6-7 баксов, что-то такое, или даже меньше, 130 гривен,
5 баксов. Все. Курс сейчас 260 гривен за 26 гривен за доллар, за 10 долларов 260 гривен, половина суммы. Вот. И вот эта вещь мне теперь будет служить таким таймером. Нашел здесь контакты, отвечающие за включение духовки. Есть питающие органы, но они мне мало интересны. Сейчас сюда подпаяюсь. Как бы релешки, все это рабочее, но, блин, не светится таймер, нельзя им управлять. Кнопочки эти есть, они в стороне где-то. Сейчас соберу просто для красоты и все. Вот. И после этих манипуляций духовка должна стать полноценной. Полноценно рабочей, продолжить свою работу. Вот. Это то, что я хотел вам рассказать. А дальше мы продолжим. Я еще вам покажу, как все происходит. Ну, в принципе, спайка контактов и сборка все конструкции в кучу рабочую, это уже попозже. Ну что, ребятки, вот уже прошло где-то полчаса, и проект готов. Значит, видите, изменения. Это значит, вот эти регуляторы остались родные. Сюда добавился этот вот, видите, так называемый механический таймер. Вот он стал. И это кнопка привод такая с таймером для релюшки, которая будет включать основную часть плиты этой головы. Вот я запаялся к голове, где механизм работает и управляет всеми этими органами. Вот, и можем сейчас попробовать. Я думаю, ничего не произойдет. Таймер заводится, выключается. Это нам не надо. Все, что надо, заизолировано, изолировано. И мы послушаем, как это все работает. Подключаем сеть. Так. Сработало реле. Реле стандартно срабатывает в этой точке. Значит, и теперь мы делаем таймером щелчок, и у меня включилось реле. И теперь мы выбираем режимы и даем температуру. Вот. Заработала духовка. И таймер, можно сказать, неисправен. И теперь, когда часы дотикают до своего финала, эта вся система отключается. То есть мы вручную сейчас нахалку можем завернуть и вырубить духовку. Но здесь вот эти режимы включены. Если мы снова взведем, то у нас заработала духовка. Видите, какая схема. Сейчас внутри включилась конвекция. Ну и погнал подогрев. Ну и все режимы, которые нам надо, здесь работают. Ура! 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 Я победил систему. Как видите, нет ничего невозможного. Если у кого-то случилась такая вот проблема, то вот вам наглядный пример решения. Спокойно интегрируйте любой таймер. Можно, если здесь есть, бывает такая плита, где вот эта часть гладкая. Здесь нету ручек, есть только духовка, да, и таймер. Есть духовка и две ручки. И чтобы орган вынести наружу, то, конечно, надо чем-то пожертвовать. Орган управления это таймер с ручкой. Поэтому, наверное, придется все-таки пожертвовать вот этим таймером, убрать. Либо сделать отверстие декоративное, красивое, опять же, надо найти ручку. Вот. И вот таким способом обмануть систему и сделать духовку, опять же, рабочей. Вот. На этом я буду заканчивать свой рассказ. Думаю, вам пригодится, потому что в YouTube я еще не видел решения этой проблемы. В основном только рассказывают о конструктиве, о подключениях, о ремонте. Конечно же, это сервисы. Сервисы, они кормятся этим, живут, поэтому ничего не раскрывают, не рассказывают. Вот. И даже если вот такое вмешательство произошло, то духовка все равно остается рабочей. Тут есть такие функции, как будто бы и должна голова управлять, но я выяснил, что это все работает, например,
без этой головы. Вот это верхний обдув. Он включается, если духовка перегревается. То есть там есть датчик, который просто замыкается, если духовка ловит большую температуру, и охлаждает всю эту верхнюю часть, чтобы здесь не было вверху перегрева. А задний вентилятор, видно, он управляется. То есть, что у нас тут? Вот и пошло в работу. Вот, сейчас я его прогрею, посмотрю, как вообще все исправно, и будем пользоваться дальше. На этом все. Спасибо за внимание. Всем удачи. Ставим лайки, оцениваем, делимся опытом. Ну и спасибо, если кому-то я смог помочь. Всем удачи.